решили себе сделать приятное, поставить в камин дом. Заказали комплектующие и топку, и отделку камина в компании «Печной царь». Приехала бригада, Роман с Владимиром. Исключительно все сделали красиво. Были неровности пола, вытащили, получается, на плиту, подложили. Поэтому, я считаю, работа сделана исключительно хорошо. Мы довольны. Трубы хорошо обработаны, и теплоизоляционными одеялами. В общем, и красивая труба. Все очень здорово. Рекомендую, уважаемые.